Добрый день! Сегодня мы немножко поговорим об отжиманиях. Например, у вас нет возможности ходить в зал, вы решили заниматься дома и включить это упражнение в свои тренировки. Это видео больше будет для тех, кто не обладает большими знаниями о технике выполнения этим упражнения. Отжимания развивают ваши грудные мышцы, трицепсы. Также включаются и хорошо работают дельтовидные мышцы, особенно передний кучок. Это упражнение укрепляет мышцы спины и кора. Также задействуются в напряжении мышц ягодиц и нижней части тела. Не забудьте, что всегда перед тренировкой, а также перед отжиманиями, вы должны хорошо разогреть свое тело и сделать составную разминку в избежании травм. Изначально мы принимаем положение планки. Следите, чтобы ваша спина не провисала, корпус был ровненько. Кисти находятся под плечевым суставом на уровне грудных мышц. Руки прямые, шею не запрокидываем, смотрим перед собой. Руки ставим немножко ниже ширины плеч. Положение плеча на опускании у вас должно быть 45 градусов либо немножко ближе к телу. Примите изначально такое положение, если вы только начинаете, где вы не будете испытывать дискомфорта и вам будет комфортно выполнять. На вдохе опускаемся, следите за положением плеча и полностью. Разгибаем руки на выдохе. Опускаемся вдох. Выдох. Темп умеренный. Для начала делайте секунда вниз, секунда вверх. Рассеиваете нагрузку и концентрируйтесь на грудных мышцах, дельтовидных и трицепсах. Сделайте такое количество повторений, при котором ваше тело остается в правильном положении. Мышцы кора напряжены, ягодицы, ноги напряжены. А сейчас мы разберем ошибки, которых вы должны избегать во время отжимания. Следите за тем, чтобы вы не расставляли локти слишком широко. Вот такого положения плеча, когда оно у вас далеко от тела быть не должно. Со временем это приведет к травме и может привести к воспалительным процессам в плечевом суставе, так как это опасно для их вращателей. То есть избегайте такого Т-образного положения. Напоминаю, что положение плеча по соотношению к телу должно быть примерно 45 градусов, либо чуть-чуть ближе к телу. Не вытягивайте шею вперед, не пытайтесь коснуться подбородком полу и не запрокидывайте голову. Ставим шею в правильное положение. Делаем вот так. Следите, чтобы ваши лопатки не были вот так все время сведены. Есть сторонники, которые считают, что так должно быть. Я отношусь к тем, кто считает, что ваши лопатки должны двигаться. Следите за тем, чтобы ваши лопатки и сводились, и разводились. Вот сейчас правильно. Теперь положение поясницы. Напрягайте мышцы кора и ягодиц, чтобы ваша спина не провисала. Держите ее ровненько. То есть вот такого положения, когда сначала касается таз и низкая спина, быть не должно. Ваш таз не должен касаться пола раньше, чем грудные мышцы. Сейчас правильное положение. Также следите за тем, чтобы ваш таз не был поднят слишком кверху. Примите ровное положение корпуса. Все мышцы напряжены. Следите за тем, чтобы ваша спина не была сутулой. И не подтягивайте плечи к ушам. Напомню, что ваши грудные мышцы должны просто касаться пола. То есть вы не должны полностью уложиться грудными, расслабляться, а потом отжиматься. Касание отжим. Касание отжим. Если при отжимании вы испытываете дискомфорт либо боль в запястьях, вы можете взять либо напольные брусья, либо гантельки и отжиматься нейтральным хватом. Нейтральный хват это когда ваши запястья находятся параллельно вашему корпусу. Начинать отжимания вы можете с 3-5 подходов. Повторение столько, сколько у вас получается идеально чисто. Вы должны чувствовать утомление в мышцах грудных, плечах и трицепсах. Делать по, до 20-25 повторений. Больше количество повторений делать не вижу смысла. Интенсивность лучше увеличивать за счет темпа выполнения упражнения, количества подходов, а также сокращение отдыха в этом упражнении.